Всем здравствуйте! А сирень какая шикарная. Я на даче. Нашла вот за соседним участком вот такие сосенки молоденькие. Обрадовалась. И сейчас буду собирать шишки, пыльцу и побеги. Сосны не совсем, конечно, маленькие. Но докуда рука дотянется у меня, там и буду собирать. Вот такие свечки с пыльцой. Они уже с южной стороны начали пылить, а вот с северной еще есть зелененькие. Вот я их буду собирать. Дача находится у нас около Урала. Вот за участок вышла к соседке и смотрите, какую красоту я нашла. Вот такие цветы симпатичные, сиреневые и желтые середочки. И Урал виднеется наш. Посмотрите. Сосна такое целебное растение, такое целебное дерево. Использовать можно и шишки, и побеги, и пыльцу, и даже иголки, смолу, и кору, конечно же. Все полезное. А вы замечали, как дышится легко в сосновом лесу? Или хотя бы вот около сосен? У нас растет 2 сосны на участке, и около них такой аромат стоит, такой запах приятный, чистый, смолистый такой. Очень хорошо дышится около них. И вот пока начало лета, давайте будем заготавливать все эти ингредиенты от сосны, полезные на зиму. Будем укреплять свой иммунитет, чтобы он противостоял всяким вирусам и инфекциям зимой. Давайте будем варить варенье, заготовим пыльцу, а также побеги можно сварить, залить шишки и сделать настойки. Так что давайте приступать. Пока все молодое, сочное, зеленое и самые витамины в них весной. Я надела перчатки, потому что руки можно потом долго отмывать от смолы. И собираю шишечки, молоденькие шишечки. Сейчас стучу по пыльникам, они уже пылят. На южной стороне уже они пылили, а вот с этой стороны, северной, они более-менее зеленые еще, и их можно собирать. Будет видео отдельное, как я их собираю и как их заготавливаю. Покажу и расскажу все. А пока собираем шишки. На своем участке я не могу собрать шишки, потому что они очень высоко ветки, а здесь вот пониже. И посмотрите, какая прелесть на них растет. Шишечки молоденькие, 1,5–2 сантиметра всего, крошечки. Можно было бы, конечно, чуть попозже прийти, но пока меня пустили за свой огород, поэтому я воспользуюсь этим и соберу и шишки, и пыльники, и побеги. И потом вам покажу и расскажу, как что я заготавливаю, что из них делаю. А посмотрите, на какую я красоту напала. Под сосной растут ландыши. Расцвели уже некоторые. И роса еще не просохла, смотрите. Вот такие шишечки я собрала. Теперь их надо перебрать. Убрать вот эти плодоножки. Оторвать или отрезать. Я отрезала ножницами кухонными. Очень удобно. Вот такие миленькие шишечки разного размера. Молочные, они прям мягкие, их можно раскусить. Можно даже между пальцев размять эту шишечку молоденькую. А теперь эти шишки моем, чтобы убрать мусор, лепесточки какие-то. Промытые шишки надо обязательно просушить. А затем кладем в кастрюлю подходящую, в посуду, насыпаем сахар по норме, добавляем водички и начинаем варить. Варим, снимаем пенку, если она образовывается, помешиваем, доводим варенье до кипения и варим 10–15 минут. Я буду варить 10 минут, потому что шишечки у меня совсем молоденькие, маленькие.
Если у вас покрупнее, вы можете их нарезать и варить подольше, минут 15. И оставляем на 8-12 часов. Вот это уже вторая варка. У меня вот так изменили цвет шишечки, но сироп еще жидкий, поэтому варим еще 15 минут. Шишки поварились, и опять мы оставляем их на 8-12 часов. И вот так выглядит варенье после третьего раза. Оно сейчас холодное, изменило цвет, сироп стал желтенький. А теперь варенье надо подогреть и процедить через сито. Я ставлю буквально несколько шишечек, чтобы видно было, что это варенье из шишек, потому что шишки есть нельзя. В них содержится смола, и она может повлиять на почки. Поэтому будьте очень осторожны и не ешьте шишки. Можно их пожевать, но не глотать. Такой мед из шишек хорошо принимать при бронхите, пневмонии. 1 столовую ложку развести в 1/4 стакана воды и принимать несколько раз в день. В этот сироп можно добавить лимонную кислоту, но я не добавляла ее, потому что он не успеет засахариться, мы его съедим. Я немного сварила этого варенья, меда из шишек. Еще поедем в лес, тогда соберу побольше, сварю. Сироп точно стал похож на мед. Такой желтенький, яркий стал. Такой вкус этого меда необычный, терпкий, сладкий, такой смоленистый какой-то. Запах, аромат, такой прелесть. Шишки стали мягкие-мягкие. Я их сразу не буду выбрасывать. Я сейчас налью сюда чаек и выпью. А вы не забудьте поставить лайк этому видео, взять себе на заметочку. Варите варенье такое полезное, мед из сосновых шишек. Зима длинная, он всегда нам пригодится. Всем крепкого здоровья. До встречи.